9 мая на носу, а это для первого сакральной праздник. Мы контролируем часов яр, у вас выхода нет. Берлин, Пидеры на шансоне. 10 дней в подвале было под 70 градусов. То есть он пол черепа снес, там аж мозги были видны. Стрелял у Джека, Джека там зацепил флиску, вот так у него видно там было. И пидоры додумались оттуда кинуть ТМ-ку, противотанковую мину. По нам начинают гасить, ну прям пули вот так вот разлетается, это все. В часовом яру я находился на позиции 94 добы. Ну, я на позиции пробыл 75 дней, то есть практически на всех позициях, какие там есть. Я зайшов на позицію 16 березня цього року. Зайшов в в Яр 23 лютого. Вийшов з Часового Яра 28 травня. В лютому заходили. Ми. Заходить, треба, щоб погода була погана, щоб дрони не так бачили. Ми трошки зайшли, попали в мінометний обстріл. Ну, слава Богу, вижили всі добрались до позиції. Дві доби нас кошмарили мінометками. Ну, тоді так усвоїлися нормально. Да, вогневий контакт був з ворогом, Даже в очі дивився, як стріляв його. 6 березня 98-ма дивізія, парашютно, десантно ну, пішла штурмувати 16 единиць техніки. МП вигрузилася швидко, звернулася. Ну, по дорозі ФПВ, і в дрони догнали. Ну, коротше, десь метров 200 від нас вона там і згоріла. Бо БК ляпало, так чутно було хорошо. А ту групу десанту ну, вона на суміжника побігла. Ну, по рації чутно було, що ганяють їх в піві, ну, і суміжники. Там, ну, перестрілка чутно було хороша там. В течение ну, дня, наверное, до вечора. Ну, їх знищували. Ну, бій тривав десь, ну, воно, то десь час побуде, бій перетища, тоді знову починає. Далі вони не просунулися. Нере... Нереально, вони, мабуть, думали, як на броні все можна, ну так нереально, то, що заїжджати, то, що дрони дрони одразу в міномети, і все розбивають. ну Як з лютого дивиться, попервах вони десь штурмували разу-дві неділі. Ну, там от позицію видно перебіжками, ну метров 100 у нас таке, 100 150, передвигалися на другій позиції, ну ми теж їх. как сказать, не пропускали. А так штурмовали десь раз в две недели. А с травня месяца уже начали серьезно. Ну, десь на неделю, ну, как и два дня без штурмова, а то постоянно штурмовали. Я уже хлопцам говорил, что нужно готовиться, что 9 мая на носу, а это для пи***ов сакральный праздник на позицию Шансона, он рядом пятиэтажка. Мы уже там все было разбито, там практически находиться не смысла было, и мы туда бегали вахтовым типа методом, то есть побыли там, прибежали обратно. И вот тоже как-то странно получилось, что мы я с Карпаты напарник мой, да, забежали на Шансон. Ну так посидели, покурили, ну главное рация, рация автомат. И вот этаж э, слышу на втором этаже. Камни. Ну, камни там то, что падает падать, все что угодно. Это к этому как бы сильно. Ну, все равно прислушиваться надо. И слышу, кто-то ходит. Думаешь, что за фигня? Я Карпата, я говорю: ты слышишь, а он такой, ну я не чую. Я давай опять. Я говорю, тихо. Слышу уже разговоры. Я по рации я говорю: а кто там на втором этаже? Ну, начинаю за 28, там никого ни, ни с пяти не может туда нереально прийти. Ну, как он? он же должен с первого этажа зайти. Вот. А потом уже смотрю, я говорю, Карпат, я говорю, Карпат, иди сюда, в темное место зайдем, за угол. Ну, я зашел, чтобы нас видно не было, чтобы цинкануть, кто это такой. Слышу, потихонечку спускается кто-то по лестнице. Тут я вижу синий свет фонарика. это, походу, они рассматривали растяжки. А там стояла сетка рабица. Мы ее накрутили и растяжку повесили. Я же такой смотрю, фонарик, у меня волосы дыбом. Смотрю, дуло появляется, глушителя. Я уже Карпаты, говорю, слышь, говори, короче, шуб на шансоне. А Карпаты там пока там вот там мучал, мучал, я выхватил рацию там. Я говорю, Берлин, э, пидоры на шансоне. А этот пидор там за стеной критисант и говорит, пидор на меня. И я а там дырка была. И он гранату кинул, короче, она взорвалась. А он думал, что я за стенкой сижу. И начал всунул ствол и вот так прострелы делать под стеной. Ну, знаешь, в темноте, ж, мне ж не видно. Начал наваливать в ту дыру. Ну, выстрелил где-то три рожка, потом начал подкрепление просить за 28 чтобы прибежали. Ну, сменщики, так называемые, мы ж менялись там. Вот, и они не смогли из-за fpv прибежать. Ну, я говорю, ну, я говорю, Карпаты, давай, наверное, тогда перебегаем на Z-28. Ну, прибежали туда, потом Берлин начал цинковать с дрона, говорит, что, походу, 300 у них там, ну, я, походу, его там подранил в дру Ну, и все, а они там сидели. То есть начали потом разбирать fpv туда залетать, но ну, их не выбили так, они так и не остались. Только они еще больше туда понаползали. Те зажигалки кидают, ну, это подпалы. Позицию нашу полили, у нас двухэтажка была, монастыра, она старая, кирпичная. Перегородки деревянные спалили нашу позицию, ну, мы в подвале что были. Десять ну, дней в подвале было под 70 градусов тепла. Градусник сплавився, був там градусник. Не знаю, якось вижив. Ну, до виходу в основному сиділи біля виходу, то що ну, нереально бути там у підвалі. Також і дежурили біля біля Уже Ми фактично в кільці там були, і виход такий один там був, так як швидко перебігти. А так в основному вже. Ну, кругом. Вони і так були перекругом, а то вже і на 6 часов, типу, у тилу, там вже вони перебігали. Ну, що, вже що? Пацанами ж так, що сказали, що будемо до кінця, до кінця. До конця ми там і стояли. Потім готувалися на З28 вони, походу, штурмувати. Це вже через тиждень спустя вони почали пробивати вход. там мы позакладывали мешками, там, ящиками, там, шкафами. Первый был прилет, в пишке пробило оно. Я Берлину сообщаю, что они в уход нам пробивают. Она говорит, походу, они будут штурмовать вас. Я же с Колоском, царство небесное, давай опять, я говорю, Колосок, давай, собирай все, все эти лахи, что там есть, где железки, давай опять накидываем. И так семь раз именно мы, я пытался заградить, вот. И семь раз они пробивали. Уже на восьмой раз они уже начали заходить. Я говорю, они стопудово сейчас зайдут. И тут же взрывается граната у входа там. Взрывается граната, и вижу в дыму ноги, в дырке. Там тоже дырка была. Видел ноги. Я туда давай наваливать э, с автомата. И колосок тоже туда, в ту дыру. Хоп, тишина. Потом опять, как началась эта стрелкотня, они, ну, оно темно, ну как, там свет горит, вот это от пауэрбанка, там лампочка горела, там подсвечивала. А мы опять, я говорю, давай в темноту зайдем, спрячемся там, чтобы не, нас не видно было, там бетонная стена такая, дырки там вот эти. Оттуда начали стрелять. Я смотрю, они же все глушители, оно же видно ж по звуку. И хлопки вот эти, искры идут именно. Они стреляют с разных сторон, где-то 4 человека, походу, заходило. Я начинаю туда по на эти искры стрелять. Вроде попадаю туда, точно стреляю туда, только из-за угла, вот так, ну, из-за из-за стены наваливаю туда, и колосок тоже наваливает. Я так подумал, что, может, они не там в броне какой-то там, или бог его знает. Но они стреляют, я стреляю в него, он стреляет в меня. И вот такая фигня. То есть он меня тоже не видит, и я его толком не вижу. То есть я только на огни стреляю. Вижу огни, я по нему, а он по мне. Так только искры летят. В итоге я так подумал, что надо было пониже стрелять, так как он Наверняка стрелял над головой, я так подумал. Ну, потом уже, когда у меня патроны тоже опять закончились, я уже колоска попросил, а тут рядом бронежилет лежит в метр от меня, думаю, подползти к нему, так этот гор мне мешает, вот этот бетонный, я не переползу. Я же даже без бронежилета вот это с 9 мая бегал, и без каски даже, просто сил уже не было вообще. Ну, потом, во-первых, без броника легче маневренность. То есть я мог там по комнатам бегать, там, стрелять, мне легче так было. Во-первых, у меня возраст уже 52 года. То есть с броником я как в холодильнике, мне неудобно. То есть вот это там единственно единственное спасало. А так же самое от пиишек, это, -то все бегался, от взрывов этих мин, прилетов. То есть только вот это. Если бы я с ним бегал бы, я бы уже, наверное, там и сдох бы. Вот. И потом, когда уже и опять же, они зашли со второго этажа, как они туда попали, ну это вообще. И вот у нас за 28, когда мы уже отошли с колоском, мы уже убежали на ту сторону, они со второго этажа начали заходить. Я же поднимаюсь на второй этаж, и это единственное, что я жалею, что я не сделал, что я по двери не, ну, не влупил в очередь. Они начинают ломать двери и что-то там хлык, хлык -хлы кричат такое. А я же спускаюсь, они бы я, бля, стрельнул, ну не получилось. Да? Ну, я побежал пацанам говорить, я говорю, пацаны перелезут с этого, как я, со второго этажа. Все такие тоже Короче, в итоге, вот если бы я лупанул бы, то не было вот этой мышиной возни, именно перестрелки, перекидывания гранат между этажами. То есть, ну, они там в щель вот стреляют, вот там между бульцами, ну, или перилами. Гранаты катятся там, вот один там такой храбрый очутился он кинул гранату и под дым прямо аж влетел он залетел короче вот так стрелял Джека Джека там зацепил флиску вот так у него видно там было а тут стоял балу и комиссар саша небесный он тоже убитый вот и кто-то из них я так и не кто говорит ну, он выстрелил или он но это уже не важно то есть он пол черепа снес там аж мозги были видны вот но он просто влетел он не забежал не спустился как у нас а просто как оглашенный, а второго там уже тоже он валялся там, а я гранату туда закидал, пару штук кинул гранату, может гранату убил, ну там никто не разберется в этом, и вот тоже когда спустили его вниз, второго дохлого, да, то разрезали, я смотрю тельняшку у него, да, думаю десантник, разрезал тельняшку, разрезали тельняшку, развернули там купола, кресты, ну я понял, что это за десантник такой, не удивился. Ну, там, давай снимать все, что у него там есть, забирать, ну, себе там лутать. У одного был с автомат, ну, только были, как его, 74 то есть пятерки, я имею в виду. Эти, как его, 12-е АК были только взяты это на этом, как его, незламости Но там просто уже они валялись, убитых. До нас еще кто-то их там забаранил, я не знаю. О, то колосок собі забрав АК-12 з ночником хороший автомат. Якщо чесно, ни в одного не було документів. Телефони були, ну, такі карточки, міру їх, чи, я не знаю, такі зарплатні. В одного було навіть 15 тисяч русскими. Ну, а так, в основному, документів не було. — Що там було? — Карти, карти були. Часояра, і точки, наші точки, і їхні точки позначені. Ну, Де позиції, там, будиночок, десь там, точки, там, ну, де, де наші, де їхні позиції, все. І там, маршрут, куди куди ну, куди їм треба зайти, там, туди-сюди, де закріпитися. Ну. Це все в їх було. Так, в основному вони ходять всі з бронебойними патронами. Практически у всех бронебойные патроны. Э, что у них там? Какие-то шприцы, непонятно что. Я в амбулах, оно ну, сматано, с курткой такой, и, там, скотчем там, заматано. Я что-то пытался разобраться, что это такое, что это за фигня, для чего. Кто-то говорит, что это от контузии. Он столько прямо шприцов. Может это наркота, я ж, понятия не не рассматривал. Просто выкинул и, нахрен, и все. Что у них там еще? Газовая печечка и баллончик. И патроны в россыпь, в основном в этом, в супе то есть вот так насыпали. И у некоторых два, а то и три рожка. Странно. Обычно на штурмы ходят как минимум восемь с собой берешь, а у них там вот одного я видел три рожка. Ну, они по два, по три человека от себя жить перебирают. Как зашли, там их не за двух или забегли. Тогда еще два человека жить через какое-то время. И это они так группками, малыми группками. Хоче це ну йдуть новими групами. Закріплюється так. Не так, що там 10 чоловік зразу біжить, Я бігаю. Це по два, по три чоловіка так вони забігають. Буває, що вони дроном можуть колонку прив'язати ну, до дрона. Там гімн Росії включить Слава Росії. Кричать, там музон. Ну, це як вже гімн Росії чуєш, що співаєш, що буде на другий день штурм, так воно і вийшло. Ну, що, здавайтесь там, ну, кажуть, здавайтесь, будете жити там. там. Ми контролюємо часов Яр, у вас виходу нет, ну, так і говорив по колонці. Вот, Потім на З29 така ж фігня пішла. Я вже. Да, это позиция. Это дома между собой буквально там где-то в 15-20 метрах. То есть дома вот так, пятиэтажки вот это. То есть потом дали приказ нам шансон разнести. Ну, колосок, молодец, храбрый пацан. Джек налепил же, что туда все вот это, тремки там приготовил, колосок побежал туда, закинул, все, шансона нет, уже завалили. Потом решили, дали команду нам снести Z-28. Мы перебежали на за 29 то есть тоже снесли колосок этот момент, я помню, когда я с ночника с прицела, я говорю, давай, ты бежишь, я прикрываю тебя, чтобы на всякий случай. И вот этот момент запомнил его, как он красиво так сделал, а наш видно, что темно, что по ночи. И он забегает в окно, вот это ложит, так и вот поджает и толкает. И этот момент я фрагментально запомнил. Он прибегает, и я, я с ночника, как бахнуло, что мне <laughs>, чуть ли морду не задуло. Ну, серьезно, две скрутки туда закинул. Ну, вот сносили дома под ноль полный. Ну, так потихоньку мы отходили, не, оставляя шансов первым там закрепиться. И все. Ну, по -другому никак, потому что если они там еще больше понабегают туда в подвал, там будут у них пересминки постоянно, у них ротация каждую неделю. То есть у них силы есть, <laughs>, чтобы бегать. Вот. И так же самое на Z-29 уже, я уже понял, что штурм неизбежен, а тем более на первых этажах там все разбито, там такие сквозняки, что там можно и на мотоцикле заехать. То есть я понял, что мы только в подвале сможем э, обороняться, оборону держать. Но я пацанам говорил, смотрите, нам нужно два входа цинковать в любом случае. Если нас и замкнут с обеих сторон, нам будет полная жопа. Был с нами сова, он на рации. И он услышал, что пидоры заходят на з 29 И он начал открывать огонь. Я колосок пошел наверх вместе с этим э, боцманом. Колоска, Пидоры сразу убили, я так понял, гранатой по походу, его убили. Балу прибегали, говорит, колоска за 200. Я, я потом понял, что нужно бежать на тот выход. Я побежал на тот выход, чтобы они не перекрыли. И как дупо чуял именно, что они шли по первому этажу в эту сторону. И вот я смотрю, один идет, там спрятался, я, а у меня пидорские бронебойные, хорошо, что были там. А там межтуалетная вот эта стена, и он, походу, там встал за ней. Ну, я услышал именно. Ну, я влепил, короче, в стену, слышал, как мешок говна упала и там хрипеть начал. Ну, через стену пробил. Вот. Потом еще накидал туда накатом три РГДшки. Ну, потому что я тяжеловатые для меня. карманы, понапихал их туда. Накидал закатом туда, там, позорвалось и все. И только тогда этот шанс был нам просто оттуда выйти. Но уже Берлин сам говорит, перебегайте в третий подъезд. Там оставшийся там стоячок третьего подъезда. И мы туда перебежали. Потом ждем команды, что нам дальше делать. Итог, надо было убегать оттуда. И это вот когда мы начали бежать до пожарки а пожарка тоже. Пожар, на пожарке сидели наши. И тут Спекача начинает, видно, ему неудобно было, я так понял, пулемет развернуть, и типа, по нам начинает гасить. Ну, прямо пули вот так вот аж разлетается это все. Я не знаю, каким чудом это мы бежали, как это все не зацепило нас вообще, я просто в шоке был. Никого не зацепило. И тут бежали на СИЗО. Не, не на СИЗО, мы мимо СИЗО добежали до ангара, вот этот так называемый сейчас Байден, Байден да. Ну, я можу сказати, що підтверджено очима сам, я бачив, одного сам завалив, одного наш старший командир його позивний старший замочив. ну, я його добивав. Це ну, рядом іменно. А так, ну, на розстоянні 100 метрів, десь де їхні позиції, вони там теж передвигаються. Ну, теж двохсот на другій позиції, як я перебіг, при мені один стопроцентний, то що своїми очима бачу. Ну, це на розстоянні десь 120 метрів. Побратим ну, разом у наряді стояв, він за двох сотів. І двох я за трьох сотів. Це підтверджено. Ну, оце вони разом дві позиції, ну не знаю. Чоловік 10 це точно підтверджено, а там 300 лише. Там вже FPV дрони добивали. Ну, так потихоньку і дошли до СІЗО. До СІЗО я ще десь то неділі-дві побив. Підпоследній штурм був у мене і все. І потім уже на Івак я пішов. Да, заїжджав 80 кг було. Зараз не важився, наверное, до 70-ті. 70, на 10 кг точно. Ї, їжа була, ну просто, мабуть, це морально, фізично вже якось нічого не хотілося не їсти. І, ні, може, в нас вивели і раніше, просто вже ситуація така трошки дуже ну, напряжена, вже на позиції так близько не під'їдеш машиною. І за того, мабуть, довше і ми там. Бо вже виходили з часового Яра. Ну, Самі це 4 кілометри треба виходити до села, постійно дрони. Підтримка вогнева це наша мінометка, добре робить. Ну, як тільки підечі наступають, це зразу по праці передаємо. Ну і хлопці роблять то нормально міномет. Фпів дрони наші теж одразу вивертаються. Ну, дрони свою роботу хорошо роблять. І підказують там, як ну, ми ж усього не побачено, над... ну, підказують, як вже виступають, наприклад, штурмова бригада, вже вони бачать, що вона підходить, і по рації передають. Да, це без дрону було б тяжко, а з дроном так. Да. ФПВ теж хорошо роблять. Ну, Батальйон у нас как бы, по забезпеченню у нас все діло. То есть старался, по крайней мере, я не говорю прямо на 100%, но он делал. То есть бывали ошибки, бывали минусы, но он пытался все делать чтобы нам и патроны подогнать, и гранаты, запалы, все, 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 что нужно. И, и еду, то есть, ну, в этом как бы нас никто не бросал. Этом. Нужна связь, все подгонят, все, что ты, все, что тебе нужно, говоришь по рации Берлину, и он тебе все это, ну, они там пишут, записывают, что тебе надо, сигареты там, все, шоколадки, там конфеты, шашлыки даже кидали нам. Даже если воды у тебя нет, и в пишках все равно тебя подгонят. Фишка да стоит, к ну, примеру, как смартфон, да, и, ну, тебе водички две привели, и PCR закинут в любом случае. То есть тебя не бросят. Это единственное, что плюс, что если даже у тебя... У меня даже одежды не было, у меня все сгорело. Флиска у меня там вот эта зеленая, она сейчас тут лежит. Даже ее э, и в мне прислали, чтобы не замерз. Ну, в этом плане, да. Это плюс есть. Найважчий день, это был уже я на Ивак, как раз уже выходить. і на, на одній позиції. ну, Там позиція така, типу бункера. І туди постійно каби, ну там 5 кабів, по-моєму, туди прилетіло, було, ну, дирки такі пороблені зверху. І додумалися туди кинути ТМ-ку, протитанкову міну. Ну це такий взрив був, що не передасть словам. оглушило там, ну, нормально так. Но а это, наверное, тяжко было. Все, все. С сейчас с мы выходили, ну, если так примерно, я ж не засекал время, часы там не, не посматривал, где-то ну, часов, может, 6, может, 7. Ну, короче, мы где-то днем вышли, часиков в 11. Да, в 11 плюс-минус. С учетом того, что надо было перетащить э, побратыма э, комиссара до, с одной позиции на другую, ближе туда, куда идти, на сторону Трампа. Вот, да. Там еще присидели мы какое-то время. Ну, так где-то мы к вечеру уже прибыли уже до последнего пункта, это, который 40 метров уже до, где происходит именно посадка и высадка. Ну, эвакуации. А там мы сидели, уже был хороший нет, погреб такой оснащенный, то есть там и еда была. <laughs> На каждой позиции кто-то оставлял ну, хоть консерву, там, хоть тушенку, вода, то есть как бы в этом проблем не было. То есть те, которые уходили, приходили, что-то оставляли. И быка тоже там ну, лежит. То есть, то есть и я, вот когда выходил, я все, что лишние патроны, к примеру, там два рожка только. Один пристегнутый в мой автомат, а другой в Ковальский, который я тащил АК-12 с собой, туда пристегнул, и все. Ну, то есть, чтобы два оружия, ну, на всякий случай. Чтобы меньше тащить на себе всякие гранаты, все поставлял. И рожки все поставлял там пацанам. Потому что рожки это тоже дефицит такой, что лучше пускай у них там оно будет, чем ты с собой поутажишь. Ну, как сказать, в Национальной гвардии сколько? Здесь пять месяцев. Мобилизовали. 23 Я был мобилизирован. Будем так говорить, если нормальным языком, бусифицированный. Ну, я как бы и не отказывался, я сам думал. Я сначала думал, добровольно пойду. Потом думаю, ну, я как бы так все... Про... Я фаталист, будем так говорить. То есть я как карта ляжет, так и будет. То есть думаю, если зацепят меня ТЦК, пойду воевать. Не зацепят, значит, не пойду. Зацепили, пошел воевать. Потом уже попал в 59-ю, в Покровское направление, в город Украинск, это под э, в роту штурмовиков. Э, штурм сколько у меня было там? Пару раз... ну, два с половиной раза. Третий вообще даже не начинался. Ну, просто минометный огонь у нас просто по, приглушил, мы все поразбегались. Ну, я понял, что, что уже я, если пойду еще на один штурм, я уже не вернусь. И не то, что там испугался, но я просто понял, что это бессмысленно все. Ну, потом ушел зачем. потом сидел дома бухал, наверное, месяца два. Сидел-сидел, бухал, думал, что же делать дальше? Идти что ли обратно воевать? Думаю, ну, если зацепят, ну, придет, менты заберут, пойду. Не придут, пришли, забрали. <laughs> ну, пришли, забрали, я говорю, я не отказываюсь идти воевать. С побратыми, ну, всех бы отметил, ну, хочу отметить Гуцул позывный хороший хлопчина, Султан, Буран, да командира нашего, как старшего там, и резвый, резвый мужичок, ну, ну, как сказать, держался держал там, типа контролировал нормально, чтобы не расслаблялся, ничего. Молодец тоже. Колосок вот отметился у меня как хороший боевой пацан. Колоску он молодой, ему 20. Семь, кажется. Точно не помню. Ну, молодой. Ему в 30 даже не было. Ну, хороший пацан. То есть он... Во-первых, он никогда не отказывался от задач. Жалко его, конечно. Его можно было даже представить к награде. это он еще так, так получилось нелепо. Он, короче, взорвал шансон, взорвал за 28, а потом Берлину. говорит, Берлин, мне там хоть дадут грамоту какую-нибудь? Грамоту...